Затем, полагая, что действует только одна ЕДС Е2, в скобках рисунок 2-21В, 2-21В, находим общие сопротивления, и итог в неразветвленной части цепи. Это будет R эквивалентное второе будет равен R2 плюс R1 на R3, R1 плюс R3. Так, это АБВ, это будет Г. АБВ, Г. Теперь можем найти ток И2, два штриха. Он будет равен И2, два штриха, равен Е2, Е2, АБВ, ГТ. Далее находим токи в параллельных ветвях. И один два штриха равен И2 два штриха, R3, R1 плюс R3. Вот этот Е также находится по формулам 2.12 и 2.13. Токи в ветвях находим как алгебраические суммы
алгебраические суммы частичных токов. И один штрих. Вот это три уравнения, это будет АБВГД. Вот три уравнения, это будет Е. А, было. АБВГДЕ, Ж. Е, Ж. Правильно говорите, Е уже было. Это будет Ж. Пишем Ж является окончательным решением поставленной задачи. Окончательным решением поставленной задачи. Так, мы остановились сейчас, чтобы не забыть, напишите на странице 88. Мы остановились на странице 88, как я говорил, Попов. Теперь вот мы же здесь делали ссылку на какую формулу? 2.12, 2.13. Вот сейчас найдем эти две формулы. Так, формулы 2.12 и 2.13, на которые мы здесь ссылались. Так, пишем. Рассмотрим формулы 2.12 и 2.13, на которые ссылались. На которые ссылались. 2.12 и 2.13. Эти формулы также взяты из этого же источника, пишем, эти формулы взяты также из этого же источника, страница 68-69. Страница 68-69. Ситуация рассматривается по рисунку 2-6 со страницы 68. Со страницы 68. Сейчас этот рисунок опять сфотографируйте и по WhatsApp. Так. На этом рисунке, значит, И это общий ток, И1 и И2 это частичные токи на этом рисунке. И это общий ток, И1 и И2 частичные токи. Теперь единица на Е равен единица на Е1 плюс единица на Е2. Пусть это будет Z. Тогда Е будет равен R1, R2, R1
плюс R2. Это 2.11 формула. Пишем далее. Из условий по напряжениям получим И умноженный на E равен И1 R1, И1 R1. И это равен, здесь знак равенства, И2 на R2. И. Откуда ток? Откуда ток? В первой параллельной ветви, откуда ток в первой параллельной ветви, И1 равен И, R на R1 равен И, R1, R2, R1 плюс R2 на единица R1 равен И, R2, R1 плюс R2. Два 12А. Так, есть. Так, или пишем, или. То же самое можно вот так написать. И1 это есть И, Г1 на Г. Это будет равен И, Г1, Г1 плюс Г2. 2, 12Б. Где Г1, это есть единица на Е1, а Г2, это есть единица на Е2. 2, 12Б. Аналогично. Ток во второй параллельной ветви будет равен И2, это есть И, R на R2 равен И, R1 плюс R2 равен И,
G2, G1 плюс G2. Формула 2,13. Вот такие пишем. Вот формулы 2,12-2,13 очень часто применяются при расчете электрических цепей по методу наложения токов. Так, пишем. Новый параграф. Смешанные соединения резисторов. Это значит параграф 2-4 на странице 69 по этой же книге. Параграф 2-4, страница 69 по этой же книге пишем. Ну, давайте так. Данный параграф очень коротенький, и причем он простой. Поэтому его, значит, записываем не будем. Так как электронная книга у вас у всех на руках имеется, я вам просто объясню этот параграф. Записывать не будем. Очень материал коротенький, всего на одной странице, и также он простой. Поэтому я вам просто на словах объясню, ничего записывать не надо, а дома вы при повторном чтении, домашнем чтении данного материала, вы этот параграф там сразу поймете, если что-то вам здесь будет там недосказано. Значит, речь вот о чем. Вот только что, когда мы рассматривали вывод формулы 2,12, там была вот такая простая схема. Идет ток И, потом он делится на два сопротивления. Вот, это И1, это И2, это ER1, это ER2. Вот была такая простая схема, и получили формулу вот 2,12. Теперь вот в этом параграфе, который я вам даю просто как домашнее задание, я коротко прокомментирую. Там идет речь о том, что вот бывают случаи, когда вот много сопротивлений идут параллельно. Вот, параллельно, может быть 3, 4, там, ну сколько угодно параллельно. А потом дальше это может идти еще вот последовательно. Тоже произвольные, их может быть количество. Потом может быть это с этим последовательно, а здесь может быть встретиться еще раз цепь какая? Еще раз параллельная цепь. Тоже произвольное число. Потом это все может идти, и дальше опять встретиться, и это все последовательно. Вот этот параграф, он рассказывает, как отсюда находить эквивалентные сопротивления. Ну, там формулы простые, поэтому здесь я, ввиду того, что у нас сегодняшнее время уже истекает, время занятия, поэтому я этот материал вам просто комментирую. Там формулы очень простые, вы его дома разберете. Поэтому вот сегодняшнее занятие
вот время уже подходит к концу. Сейчас мне надо вас по-журналу отметить. Потом еще вам надо выдать домашнее задание. И вот поэтому сегодняшний лекционный материал на этом завершился. Благодарю вас всех за внимание. До свидания, до следующего занятия. Спасибо.